привет подписчикам и зрителям моего канала. Сегодня буду менять втулки стабилизатора на автомобиле Toyota Avalon 2011 года. Столкнулся с такой проблемой, как стучит стабилизатор, когда ездишь по кочкам. Поэтому вот в домашних условиях придумал вот такой вот подъем. Я так уже не первый раз меняю и масло в машине, и различные детали, поэтому я так часто ставлю машину на такой подъем и меняю детали. Вот сейчас посмотрим, в каком состоянии втулки стабилизатора и почему там стучит. Вот так у меня тут все выглядит. Днище в отличном состоянии. Все отлично. А вот со стабилизатором беда. Получается, из-за того, что вот есть выработка, новая втулка стабилизатора, здесь дребезжит из-за вот этой выработки. Сюда попадает песок и постоянно жрет. И вот втулка нормальная сама по себе, с ней проблем нет. А вот песок попадает, уже сожрала где-то так полмиллиметра. И с обратной стороны та же херня. Вот у меня есть приспособа. Сейчас я придумал, как я это устраню. Покупать новый стабилизатор можно, он стоит $50. Но буквально там через сколько-то там тысяч, вернее, та же ерунда получится. Вот. Есть небольшое решение. Сейчас я вам его покажу. Решается данная проблема очень просто. Мы берем кусочек автомобильной резины, а точнее обрезок от автомобильной камеры. Раньше машины ездили на камерах, вот мы берем со старой камеры, вот, вырезаем вот такой вот прямоугольничек, скручиваем его в трубочку и вставляем внутрь втулки. Вот как это здесь. Я вот уже вырезал и вставил. Вот, после того, как вставляем, мы одеваем на стабилизатор эту втулочку с резинкой внутри, с камерой этой. Вот, и у нас больше стуков не будет. Будет машина ездить, и проездить она так может 40, 50 и может даже и больше тысяч. Проблем никаких не будет. Таким образом, нам не придется тратить $50 на новый стабилизатор, с которым в принципе в скорости будет то же самая проблема. А все потому, что сюда попадает песок на заднюю ходовую, и от этого жрет стабилизатор. И еще что нужно сделать. Поскольку мы подставляем резиночку, плюс у нас есть выработка там на стабилизаторе, можно немножко срезать саму втулку. Вот с этой ее части. Вот с вот этой вот ее части. Отсюда вот срезаем небольшой кусок резины для того, чтобы уменьшить саму втулку, и при зажатии хомутом более плотнее будет прижиматься внутренняя резинка. Вот я срезал отсюда кусок, буквально здесь миллиметр, наверное, для того, чтобы втулочка стала чуть-чуть покороче, и потом ее плотнее вместе с резинкой внутри прижимала. Сейчас пойду устанавливать на машину. Вот. Полчаса работы, дольше раскручивал. Раскрутил, вырезал, вставил, собрал, и все, и никаких стуков. Потому что стучало так, как будто там ходовой совсем нету. На каждой кочке оно все брякало там. А сейчас будет работать отлично. Вот наша втулочка с резинкой. Сейчас буду ее устанавливать. Еще, поскольку мы здесь укоротили втулку чуть-чуть, для более плотного прижимания втулки сюда нужно подложить будет на заднюю часть резиночку. То есть вот сюда вот мы подлаживаем резинку, и наша втулка зажимается еще плотнее. Вот таким вот образом. Вот втулка одета. Теперь зажимаем все болтами. Вот. И никакого стука. Вот, если правильно все поставить с резиночкой, вот оно выходит все очень плотно. Сайлентблок зажался, и никакого люфта.